хрустальный колокольчик, мы будем молча пить и улыбаться, как два глухонемые иностранца. Мы продадим слепому букинисту какого-нибудь Маркса или Смита и купим 3-литровую канистру чистейшего этилового спирта и будем пить за вечер и за утро, за холостых, женатых, разведенных, за всех. Из нет перешедших брутто мы будем молча пить неразведенный, чтобы уснуть за рюмкой на рассвете под шум гудков рабочего квартала, и сны, какие снятся только детям, укроют нас табачным одеялом, мы будем спать, упав на бутерброды, счастливыми улыбками на лицах. И дай нам Бог проспать плохие годы, а лучше, проснувшись, похмелиться. Два алкоголика на даче сидели третью неделю и, не закусывая, пили о судьбах Родины с удачей. А с них один из них покорный ваш, другой покойный ныне Гоголь, с вороной черной, точно уголь, стоящий при дверях, как страж. И, кстати, таки не зря, ведь пожелав жене адью, уже спешит очкарик Чехов, не знаю, как и где прочухав, что без него на даче пьют. Но зря спешит наш санитар, морозы вьюгу кроя матом, его в окне едва заметив, барона скажет: «Братцы, кар!» И мы под стол бутылки спрятав, достанем круглый самовар, переведя свой разговор на тему редьки и шпината. И вот войдет великий классик, мы скажем: «Ба, какие гости! Хотите, выпьем чаю вместе или подать, плите, квасик?» И вот сквозь мутное пенсне, увидев, как он прокололся, что он сюда напрасно рвался через пургу и мокрый снег, он скажет: «Да пошли вы в жопу с прокисшим квасом и заваркой, и в ночь отбудет к санитарке, как бы напасть в свою Европу». Алкоголики опять достанут мутные бутылки, и под чесание в затылке начнут о родине пенять, и, убиваясь по отчизне, в далеком доме у реки они сидят, как дураки. Вот так всю жизнь и после жизни. Мне велено сказать, и вот я говорю, что вы хорошие, вы очень неплохие, но Л и Р родного языка вы в детстве перепутали слегка. И, слыша храм, вы повторили хлам и ждали в хлам сошествия Мессии. Любезные, во хлам к вам не зайдет Господь. Вы хлеб сносили в хлеб, сливали кровь в денницы, вы рвали плоть с молитвой о любви, вы спутали давать, давить вам. Удавиться легче во сто крат, чем удивиться. Я говорю, не спеться вам, но спиться во хламе на крови. Мне велено сказать, и вот я говорю, что жизнь бессмысленна, увы, но хороша. Жизнь хороша, и всякое мгновенье жизнь хороша, но больше ни шиша. А там в конце и тело, и душа лишь прах и пар, и в этом утешение. Но прежде чем великое забвение охватит мир, истерзанный до дыр, вам жрать навоз и гной цедить из рек, утешься, мир,
Нет в небесах отмщенья, здесь проклят человеком человек я. Недобр и зла я не держу, вы все хорошие. Вы очень неплохие, вы ждали в хлам сошествия Мессии. Вот я решу. И вот я. Памяти заначки, да чего ж все одинаково, да чего же все иначе, голубиные и галочьи переулки, перекрестки облетают песни Галичева, Акуджава и Высоцкого, облетают песни Галичева, Акуджава и Высоцкого. Вспоминаю лето в Кракове, не кичиться бы гражданством, повиниться перед Прагою, преклониться перед Гданьском. Нечего ответить мальчикам по-москальски, по-московски. Нас терпели ради Галича, Акуджавы и Высоцкого. Нас терпели ради Галича, Акуджавы и Высоцкого. Вспоминаю лето в Кракове, не пришлось бы молодым нам так же честь свою оплакивать перед Киевом и Крымом. Не сумеете высоколы и защитники державы оправдаться без Высоцкого, Галича и Акуджавы. Оправдаться без Высоцкого, Галича и Акуджавы. Что же мне делать? Я родом из той страны, где нету границ. Нет той и другой стороны, где хоть и бедны, но вроде бы все равны, и нету врагов. И, Господи, нет войны. Но кто-то проводит линию наугад. И если ты здесь, ты брат, а если там, то гад. И здесь будет рай, а там по соседству ад. И даже если ты брат, ты не будешь рад. Но я из страны, где все мы еще родня. И эта граница проходит через меня. А тот, кто имеет в мире немало лиц, отыщет новых чернил для других границ, для новых клей, для росчерка виноват, что если для виду рай, то по сути ад. Да-да, я знаю, придумано все хитро. Но может ли в теле ребро укусить ребро и глаз, на соседний глаз поглядеть в прицел? Сдавайся, мол, или смывайся, покуда цел. А в жилах моих коктейли семи кровей. И нежность мою, и верность, поди развей любови мои, и дружбу, и боль мою. По сути, ведь я из этого состою. Да, я человек из той, из другой страны, где нет между правой и левой рукой войны, где мы на себя похожи при свете дня. И эта граница зачеркивает меня. Мальчик мой, давай поиграем в мир. Линию фронта сотрем с твоего дивана. Мальчик мой, давай мы закатим пир верным твоим солдатикам, малаян. Все так невинно в детской твоей игре. Просто невинно капелек на ковре. Мальчик
букет. Горы сластей ухлопаем на лечение. Станут бинтами фантики от конфет, станут лекарством яблоки и леченье. Всем, кто печален, и тем, кто устал в бою, пересчитай, а все ли еще в строю. Мальчик мой, взгляни на своих бойцов, самых своих свирепых и самых робких. Как же им страшно друг дружке стрелять в лицо, если они братва из одной коробки. Мы их учили упавшему помоги. Как им понять, что завтра они враги? Спи, малыш, во тьме не спят фонари. Пусть тебе снятся сны, где герои не плачут. Начиналось все с стихов и стихотворений песни Михаила Кочеткова. Потом прозвучало стихотворение «Монолог Мессии» Геннадия Жукова. Песня Юрия Лороса «Воспоминания о Кракове». И стихотворение и песня Татьяны Дрыгиной. Вот сейчас прозвучали. Что у нас со временем? Есть, у тебя время еще есть. На песенку, да? Настойчиво
и чуточку фальшиво. Опять урок не выучил, паршивец, всю ночь шатаясь неизвестно где. И битый час тиранит инструмент, соседи чем-то бьют по батарее, а я при чае на кухне и старею. Предчувствуя торжественный момент, тогда мой кот, условности поправ, назло всему надменному соседу вдруг полночью со вторника на среду сыграет чисто. All you need is love. Спасибо большое. Здравствуйте еще раз.